24 декабря 1991 года рейс TR-219 бесследно исчез в арктической пустыне во время одного из самых суровых штормов десятилетия. На борту в тот момент находилось 150 пассажиров и членов экипажа, каждый со своей историей, каждый стремился домой к Рождеству. Последнее сообщение от капитана Дэниела Хендерсона было получено в 23:15. Отчаянная попытка связаться с диспетчерами сквозь бушующую стихию. «Сильнейшая турбулентность. Отказ 2 двигателей. Высота критически падает. Запрашиваем немедленную...» Связь оборвалась, оставив после себя тишину и десятилетия мучительной неизвестности. 8 поисковых самолетов и 4 ледокола провели более 600 часов в безрезультатных поисках. Спасательная операция была свернута после месяца интенсивных поисков, не давших никаких результатов. Тайна TR-219 казалась обреченной остаться одной из многих загадок, которые хранят арктические льды. Январь 2024 года. Майкл Блэквуд задумчиво разглядывал спутниковые снимки, лежавшие на его столе в исследовательском центре Анкориджа. Термометр за окном показывал минус 28 градусов Цельсия, но даже сквозь толстые стены лаборатории пробирался пронизывающий арктический холод. За 30 лет работы в Арктике он повидал немало странного, но эти фотографии заставили его сердце биться чаще. Военный спутник случайно обнаружил металлический объект, погребенный глубоко во льдах. «Доктор Блэквуд!» В его кабинет влетела Аманда Нгу, молодой специалист по радиолокации. «Новые данные из тепловизоров. Вам нужно это увидеть». Ее руки слегка дрожали, когда она раскладывала свежие распечатки. «Здесь что-то необычное. Смотрите на эти температурные паттерны вокруг объекта. И эти следы... Они образуют почти идеальную сеть вокруг места крушения». Майкл внимательно изучил данные. Размеры и форма объекта точно соответствовали пропавшему TR-219. Но было что-то еще. Что-то странное в структуре льда вокруг самолета. Словно за 30 лет какие-то существа методично протаптывали одни и те же маршруты, создавая сложный узор в толще льда. В течение недели была организована одна из крупнейших арктических экспедиций последних лет. В ее состав вошли лучшие специалисты. Джек Моррисон, инженер с 20-летним опытом работы в полярных условиях. Кэтрин Уолш, ведущий эксперт по выживанию животных в экстремальных условиях. И команда из 30 технических специалистов. Времени было катастрофически мало. Весеннее потепление грозило навсегда похоронить тайну TR-219 под тоннами талой воды. 84 тонны оборудования были доставлены на место крушения через замерзшую пустыню. 4 тяжелых транспортных вертолета CH-47 работали безостановочно, доставляя модули жизнеобеспечения, генераторы, буровое оборудование и запасы топлива. Лагерь развернули за 18 часов. Настоящий научный форпост посреди ледяного безмолвия. Кэтрин Уолш первой заметила необычное поведение местной фауны. Все признаки указывали на присутствие крупных хищников, но следы не соответствовали ни белым медведям, ни волкам. «Эти отпечатки, они принадлежат рысям», — объяснила она команде. «Но это невозможно. Рыси никогда не заходят так далеко на север. И они определенно не должны быть такого размера». На рассвете 4-го дня, когда первые лучи солнца окрасили снег в розовый цвет и видимость улучшилась после ночной метели, их наконец увидели. 3 рыси, необычно крупные для своего вида, наблюдали за лагерем с ближайшего торсового хребта. Мать и 2 почти взрослых детеныша. Их серебристо-белый мех сливался со снегом так идеально, что казалось, будто их силуэты соткались из самого воздуха. «Невероятно!» – прошептала Кэтрин. Они огромные. И посмотрите на их поведение. Они не боятся людей, но и не проявляют агрессии». Работы начались в экстремальных условиях. Термометры показывали минус 45 градусов Цельсия. Ветер завывал, как раненый зверь, принося с собой снежную крупу, больно бьющую по лицам. 2 бригады работали посменно, используя специальное оборудование для растапливания льда. Каждый час термодатчики показывали медленное, но неуклонное повышение температуры. Весна наступала стремительно, грозя превратить место раскопок в озеро талой воды. Первый прорыв случился на глубине 20 метров. Хвост самолета показался изо льда. Его металл потускнел, но на нем все еще можно было различить выцветший логотип авиакомпании. Аманда первой заметила странность. Лед вокруг фюзеляжа. Он какой-то неправильный. Как будто кто-то годами протаптывал здесь тропы. Рыси появлялись каждое утро, словно по расписанию. Их поведение не поддавалось никакому объяснению. Они методично проверяли периметр раскопок, метили опасные участки льда глубокими следами и царапинами, а иногда, казалось, намеренно привлекали внимание людей к конкретным местам. В тот же вечер случился первый инцидент. Внезапный порыв ветра сорвал крепление основного генератора.
Массивная конструкция накренилась, грозя обрушиться на Аманду. Из снежной пелены молнией метнулась старшая рысь, оттолкнув девушку с траектории падения за мгновение до того, как генератор рухнул на лед. «Это невозможно», – дрожащим голосом произнесла Аманда позже. «Она намеренно спасла меня. Вы видели ее глаза? В них был разум. Настоящий разум». Работы продолжались круглосуточно. Команда установила мощные прожекторы. Их свет отражался от ледяных стен, создавая причудливую игру теней. Специальное оборудование для таяния льда работало на предельной мощности. 12 насосов непрерывно откачивали талую воду, которая при такой температуре почти мгновенно превращалась в новый слой льда. Джек Моррисон руководил технической стороной операции. Его команда разработала уникальную систему укреплений, удерживающих стены ледяного колодца от обрушения. «Мы никогда не сталкивались с подобной структурой льда», — признался он во время одного из совещаний. «Эти странные каналы и пустоты, как будто кто-то десятилетиями прокладывал здесь туннели». Через неделю команда добралась до пассажирского салона. То, что они обнаружили внутри, превзошло все ожидания. Время здесь остановилось, законсервированное арктическим холодом. На откидных столиках застыли чашки с кофе, в карманах кресел журналы и недочитанные книги. Детская кукла в розовом платье лежала в проходе. Ее пластиковые глаза неподвижно смотрели в потолок. Но самым потрясающим оказался дневник стюардессы Сары Паркер, найденный в кармане кресла первого класса. Его страницы сохранили хронику последних дней выживших, написанную мелким, аккуратным почерком. 25 декабря 1991 года. Рождество. Из 150 человек выжило 28. Мы собрались в передней части самолета, здесь теплее. Капитан Хендерсон организует дежурство и раздачу пищи. Странно, но мы не одни. Снаружи постоянно слышим какие-то звуки. Не похоже на волков. Что-то другое следит за нами. 27 декабря 1991 года. Температура упала до минус 52 градусов. 4 не пережили эту ночь. Мы пытаемся сохранять тепло, прижимаясь друг к другу. Джейн, девочка из 12-го ряда, все спрашивает про маму. Я не знаю, что ей ответить. 28 декабря 1991 года. Сегодня произошло нечто удивительное. У входа в самолет нашли свежую добычу, пару арктических зайцев. Как будто кто-то оставил их специально для нас. Капитан Хендерсон считает, что такого не может быть, но мы уже перестали удивляться невозможному. Эти кошки, они приходят каждую ночь. Их глаза светятся в темноте, но мы больше не боимся. Они не охотятся на нас, они охраняют. 30 декабря 1991 года. Прошлой ночью потеряли 11 человек. У многих началось обморожение, другие просто не проснулись. Топливо почти закончилось. Температура в салоне падает катастрофически. Без помощи этих удивительных созданий, приносящих нам пищу, мы бы уже все погибли. 2 января 1992 года. Осталось только 12. Холод убивает нас одного за другим. Но они все еще здесь, эти невероятные создания. Мать-рысь сегодня привела детенышей совсем близко. Они двигаются по снегу, как призраки, показывают безопасные тропы. Джим пытался пойти другим путем. Мы нашли его тело в расщелине. Теперь мы следуем только за рысями. 10 января 1992 года. Нас осталось 5. Еда почти закончилась, но рыси продолжают приносить добычу. Они словно понимают наше отчаяние. Сегодня видела, как мать-рысь часами сидела рядом с умирающей Мэри, согревая ее своим теплом. Это выходит за пределы всего, что я знала о диких животных. 15 января 1992 года. Я осталась одна. Все остальные ушли. Но эти создания, они до сих пор здесь. Мать-рысь приносит мне еду, ее детеныши охраняют мой сон. Я больше не чувствую холода. Они научили меня чему-то важному. В этом белом безмолвии никто не должен умирать в одиночестве. Я слышу их снаружи. Они зовут меня. К находке дневника команда отнеслась со смешанными чувствами. «Это бред умирающего человека», – утверждал Джек Моррисон. Но Кэтрин Уолш не была так уверена. Она провела 20 лет, изучая поведение арктических хищников, и никогда не видела ничего подобного тому, что демонстрировали эти рыси.
Работы продолжались, но с каждым днем становилось все теплее. Лед начал таять быстрее, чем команда успевала его укреплять. Появились первые трещины в стенах раскопа. Майкл Блэквуд настаивал на ускорении работ, понимая, что у них остаются считанные дни. В середине февраля случилась настоящая катастрофа. Внезапное потепление вызвало подвижку льда. Огромная трещина пронзила место раскопок, грозя поглотить и самолет, и людей. Эвакуация началась в панике, но 3 человека оказались отрезаны от остального лагеря растущей пропастью. «Они погибнут там!» – кричала Аманда, пытаясь пробиться сквозь метель. И тут произошло невероятное. Рыси появились из снежной мглы, двигаясь с невероятной уверенностью. Мать-рысь шла впереди, ее детеныши следовали точно по ее следам. Они вывели заблудившихся людей по невидимому мосту через разлом, единственному безопасному пути, который не обрушился под тяжестью людей. В последнюю неделю февраля команда сделала еще одно потрясающее открытие. В грузовом отсеке самолета они нашли контейнер с научным оборудованием. Внутри оказался рабочий журнал метеоролога, летевшего рейсом TR-219. Его последние записи описывали странные атмосферные явления перед катастрофой. 23 декабря 1991 года, 22:15. Никогда не видел ничего подобного. Приборы показывают невозможное значение. Световые явления в атмосфере не поддаются объяснению. Как будто сама Арктика пытается что-то нам сказать. Рядом с журналом лежала камера. На чудом сохранившейся пленке была всего одна фотография. Размытый снимок огромной рыси, стоящей в лучах полярного сияния. На обратной стороне дрожащим почерком было написано: «Они хранители этого места. Они знают больше, чем мы можем понять». К началу марта стало ясно, времени больше нет. Весеннее таяние ускорилось, превращая раскопки в настоящую гонку со временем. Команда работала круглосуточно, стараясь спасти как можно больше артефактов и информации. Рыси тоже, казалось, чувствовали приближение конца. Они стали появляться чаще. Их поведение стало более настойчивым. «Это за пределами любой известной науки», призналась Кэтрин в своем последнем интервью на месте раскопок. «Эти рыси, они не просто необычно умны, они несут в себе память о тех событиях, о людях, которых они пытались спасти 30 лет назад, и они передают эту память из поколения в поколение». В последний день раскопок команда готовилась к окончательной эвакуации. Температура поднялась до -5 градусов. Лед начал стремительно таять, превращая нижние уровни раскопок в озеро. По расчетам инженеров, у команды оставалось не больше суток до того, как вся конструкция станет критически нестабильной. Внезапно Аманда заметила что-то странное в поведении рысей. Мать-рысь настойчиво пыталась привлечь внимание людей к определенному месту в борту самолета. Следуя за животными, команда обнаружила небольшой отсек, который раньше пропустила. Внутри находился запечатанный контейнер с записями членов экипажа и личными вещами пассажиров. Эта находка стала последним подарком от удивительных хранителей места крушения. За время экспедиции команда собрала более 100 терабайт данных, включая фотографии, видеозаписи и показания приборов. Анализ находок продолжается до сих пор, но уже ясно, что история рейса TR-219 изменила наше представление о природе и ее тайнах. Когда последний вертолет поднимался над местом раскопок, Майкл Блэквуд взглянул вниз. 3 серебристые фигуры стояли на краю разлома. Их силуэты четко вырисовывались на фоне снежной пустыни. Рыси провожали людей, как 30 лет назад провожали последних выживших с рейса TR-219. На месте крушения теперь стоит скромный памятник. Его надпись проста: рейс TR-219, 24 декабря 1991 года. Здесь, среди арктических льдов, мы узнали, что сострадание не знает границ видов. Вечная память тем, кто погиб, и тем удивительным созданиям, которые хранят их покой. Сегодня это место стало объектом пристального научного интереса. Исследователи со всего мира приезжают сюда, чтобы изучать необычное поведение местных рысей. Эти удивительные создания все еще здесь. Их видят редкие экспедиции. Словно серебристые призраки среди торосов, они остаются вечными стражами этого места, где природа однажды показала свое истинное лицо. Кэтрин Уолш опубликовала серию научных работ о феномене рысей TR-219, которые вызвали настоящую революцию в понимании когнитивных способностей диких животных. «То, что мы обнаружили там, во льдах, — писала она, — выходит за рамки простого инстинкта выживания. Эти создания продемонстрировали способность к эмпатии и заботе, которая раньше считалась исключительно человеческой. Они показали нам, что даже в самых суровых условиях может расцвести нечто удивительное — связь между видами, основанная на чистом сострадании.
А в те редкие ночи, когда северное сияние освещает бескрайние просторы Арктики, можно увидеть их силуэты на фоне переливающегося неба. 3 верных стража, продолжающих свою вечную вахту, храня память о тех, кто нашел здесь свой последний приют, и напоминая нам, что истинное сострадание не знает границ.